Вода глупая и попадает в желудок, а сироп от кашля очень умный и попадает прямо в легкие. Качаю пресс кашлем. Сильный кашель, отправим вас на КТ. Слава богу, это всего лишь туберкулез. Когда по всем новостям говорят про китайский коронавирус, а ты пытаешься сдержать свой кашель. У друга кашель, подумал, что это бит и зачитал. Родители, это просто кашель. Врач, это просто кашель. Интернет, у тебя 3 часа. Родители, это просто кашель. Доктор, у тебя обычная простуда. Google, я видел подобное раньше. Смерть. Когда не умер после кашля? Я туберкулез. 1-0. Покашляйте. Покашляйте еще. Похоже, у вас кашель.